Фу, ребята. Ну вот, рыбку мы почистили, устали. Сегодня в 4 часа Устали, утра встали. капец-то. Вообще пипец. Рано встали, во-первых, где-то 5:30, в 6 уже выехали. Вообще дорога тяжелая. Ну вот, рыбу почистили. Поставили варить ушицу, короче. Решили ушицу сварить сегодня. Вот. Ну, по бутылочке пивка сейчас выпьем. Все тут облагородили. Машина, он все стоит нормально, все. Ну, короче, устали. Сегодня, я чувствую, будем спать без задних ног. Да, вот это точно. еще подсоберем тут все. Завтра еще порыбачим день и домой поедем. Потому что ночами уже минус у нас конкретный. Минус 5, минус 7, вот так вот. На той неделе, наверное, снег уже конкретный выпадет, уже все. Поэтому вот так вот рыбачим на пасашок, можно сказать. Ну, сегодня хороший день получился. Нормальный. Поймали нормально, все. Потом покажу, на какие мошки ловили.